Всех приветствую на канале Дороги Михаил Илюшин. Приглашаю сегодня прокатиться по улицам Заводского района, Томской, Чихарева, энтузиастов, Лесопильной. Поехали, посмотрим. Ну, продолжение это предыдущих сюжетов, кто смотрел. Это уже 5-й сюжет. Начинал я от второй прокатной Трофимовского моста. И вот Агафоновка, Новоузенская, Шелковичная. Но кто смотрел, повторяться не буду, смотрите. Здесь выехали на улицу Томская, проедем через новый микрорайон. Я уже показывал как-то дорогу, но не проезжал через этот новый микрорайон на проспект Энтузиастов. Дорожку покажу. Дальше по Энтузиастов развернемся вот навстречу Солнцу, как раз получается. Заедем в Лесопильный поселок и опять с выездом на Энтузиастов. Следующий будет через Брянскую Азию на Энтузиастов, Крымская до Кумысной Поляны. Потом Кумысные Поляны до Буровой и от Буровой до Антонова. Вот такие еще сюжеты впереди будут. Здесь переезд и начинается улица Чихарев, имени Чихарева, если правильно называю фамилию, Николай Васильевич, герой Советского Союза. Родился 9 мая 1910 года в Тюменской области, село Боровое. И умер 10 октября до 1986 года, 76 лет было. Место смерти Саратов. Инженерные войска, командир отделения батальона инженерных заграждений, участник Великой Отечественной войны, герой Советского Союза. За что он получил звание Героя Советского Союза? Отделение Чихарева обеспечило паромную переправу через Днепр. Благодаря действиям Чихарева его отделение было обеспечено переброской многих подразделений советских войск с левого берега Днепра на правый. Вот такая история. Вот она, улица, и вот микрорайончик как раз проехать. Мне просто подсказали, что можно было, есть дорога, проехать с выездом на Энтузиастов к Радуге. И Радугу заодно покажу ресторан, где-то там был, но его сейчас я там проехал, посмотрел, нет. Ни столовой, ни ресторана. Да, можно вот как-то прямо там проехать и на какой-то проезд выехать, аэродром или уж не помню. Но решил вот ехать, как налево всегда тянется, решил доехать до конца и посмотреть, какая дорога. Ну вот микрорайончики, да, солнце светит в очередной раз, но куда от него. Такой был день хороший. Это был 3 декабря 2022 года. И, как обычно говорю, в Ютубе, Рутюбе, в Одноклассниках, ВКонтакте, в Дзен, Яндексе выкладываю данный сюжет, чтобы не потеряться. Смотрите, подписывайтесь, пишите, читаю, отвечаю. Ну, все как обычно. Вот такой микрорайончик, и можно выезжать спокойно. То есть сократить путь, кому нужно. Хотя как сократить путь, если ехать через Томскую, Пензенскую? Ну, может быть, не путь сократить, а пробки какие есть. Конечно, вот один минус, сейчас будем выезжать для меня. На Энтузиастов надо ехать до Крымской, до Радуги, и там только разворачиваться. А там, как обычно, ну, я там смонтировал, но там субботний день. Почему-то очень много машин было, поворачивал, не с первого светофора повернул. Написал проспект Энтузиастов, потому что дома вот эти относятся уже к проспекту Энтузиастов. Ну вот и выезд. Вот могли бы сделать еще какой-то вот переезд или еще что-то, чтобы можно было выезжать уже миновать Крымскую. Но развязки есть, развязки в Саратове такие, куда от них деваться, пока так. Да, сейчас развернемся и навстречу солнцу. Ну, еще раз извиняюсь. Не за солнце, а за то, что камера. Но я был в очках, мне как-то я ехал спокойно. Солнцезащитных. Да, здесь будьте внимательны, вот пешеходный переход. И иногда люди даже не смотрят, да и как и водители.
Тем более сейчас стало холодно, люди одевают капюшоны, я сам тоже так одеваю. Ну вот, про что я говорил. С правой стороны в дом быта как раз там ресторанчик был, но там нет его. Я смотрел, когда потихонечку продвигался. Ну, потерпеть, сейчас доедем до Лесопильной. Пока продвигаемся по энтузиастов. Про Лесопильный поселок я там был в нулевых годах, ну, по работе. Это было что-то. На машине меня вроде завозили на УАЗике или на каком-то таком, ну там, конечно, что-то. Искал, но может быть так мало искал в интернете про Лесопильный. Нашел только вот то, что Лесопильный — это разъезд на 9-й версте от Саратова в Саратовском уезде. Разъезд расположен в гористой местности близ реки Волги и образуемых ей заливов, сосед с несколькими рыбными озерами. При разъезде находится большой склад шпал и шпалопропиточный завод, служащий для пропитки шпал, переводных брусьев, телеграфных столбов и других принадлежащих дороге и лесных материалов. Вот такая информация. Ну и там статьи, что дороги у них не было, водоканал сами проводили. Ну вот я проехал, сейчас сами это все будете смотреть. Дороги есть, и тротуары есть, то есть что-то там изменилось в лучшую сторону. Вот еще один поселок, кто смотрит, и вот это можно называть центральная часть Саратова, так как, и я уже повторяюсь, то, что Саратов агломерация стала по площади вторая после Москвы, вторая такая площадь, даже Питер обогнали. И это я вот называю сейчас Саратов, это же центральный. А синенькие и другие есть населенные пункты, которые показывал, которые за 30 километров, это тоже Саратов считается. Гагаринский район, это заводской, там Гагаринский район. За один день теперь Саратов трудно объехать, так вот, если покататься. Ну, вернее, дня точно хватит, чтобы накататься от души. Ну вот энтузиастов сейчас будем поворачивать. А следующий сюжет как раз отсюда начну. И до Брянска, и Азина уже говорил. Ну вот, пересекаем трамвайные пути и сразу видим тротуары сделанные. Ну и опять извиняюсь, взял Лесопильную улицу, думаю, что она отсюда начинается. Может быть, она не отсюда, но не нашел на карте участок дороги, как он обозначен. Но думаю, что это все-таки Лесопильная улица, так как ее вот отремонтировали. Плюс фонари, и еще есть вот тротуар. Конечно, идти от энтузиастов прогуляться там, особенно зимой или летом, тут ай-яй. Нагуляешься. Ну а с левой стороны дачные массивы. Да, когда-то это считалось действительно выселки какие-то. А сейчас, пожалуйста, дачи находятся в черте города. Как все меняется. Да, день, еще раз говорю, 3 декабря 2022 года. Солнце подморозило, сухо. Отлично. Да, только вот местами, конечно, солнце мешает, то, что не видно будет. Дальше вон холмы, там Увек. Был я там, смотрите, у меня сюжеты. Смотрите, тротуар все продолжается, все сделано, грязи нет. В другую сторону перешел тротуар. Но удобно же. Главное, чтобы не заезжали на них машины и не раздавили, как у нас обычно любят. Ну а здесь уже
А, нет, еще продолжается. Вот. Школа. Конечно, вид из школьных окон на Волгу отличный, наверное. Там дети только и смотрят на уроках на Волгу. И вот Саратов там впереди. Уже это поселок, а Саратов центральный там. Если можно так назвать, центр. Ну, чем-то похож, конечно, на Увек поселок. Не нашел, сколько численность людей, что тут в Википедии не нашел. Ну, плохо искал, наверное. Да, написал, что это лесопильный проезд. На карте это смотрел, где-то от Камышей, что ли, начинается, который проехали. Ну, а тут, как писали, тут, даже не заметил, когда проехал. Водонапорная башня, что раньше была, ее, видите, разгромили. Это центр считался лесопильного, как прочитал я в интернете. Но не так круто, как вам скажу, как в Увеке подъем там подниматься. Там здесь не такие крутые подъемы, можно выезжать зимой спокойно. Ну вот конечные автобусы. Дальше я уже не стал продвигаться, смотрел на дороге. И снова солнце навстречу. Да, сейчас солнце просто мешает, вам будет видеть мост железнодорожный. Как раз там около Увека. Но я видел его. Вон чуть-чуть там впереди, вон там, вон. И Увек, он как раз на той горе я был. Ну, камера, конечно, не передает то, что видит глаз. Ну, вот эти камыши. Я не знаю, сколько они. 2,5 метра точно, наверное, если не 3. Высотой. Ну вот и другой ракурс, как обычно вам показываю. Вот школа наверху. Первый раз я в жизни в лесопильный попал, когда еще попаду, неизвестно. Ну, вам показалось, сам посмотрел. Дороги есть, тротуары есть, освещение есть. Статью прочитал, что жители сами сложились и провели водопровод себе когда-то. Ну и вот справа дачи, в черте города. Да, не близко идти, конечно. Летом жарко, зимой холодно. А сейчас навстречу попадется Икарус. Автобус, я не знаю, это рейсовый автобус советских времен.
На этом заканчиваю сюжет. Благодарю всех за просмотр. Берегите себя. До новых встреч в новых сюжетах. Вот о этом автобусе я и говорил. Вот еще и ходят старые, кажется. Всем пока-пока.